поехали, побегаем. Дождик идет. Я надела шапку. Сколько штаны еще не одела? Уже наша кепа стоит. Папа, смотри! Туда! Да поехали, побегаем. Я хочу подойти. Вау! Видишь уже, как растаял путь? Едем, побегаем. Едем, побегаем. Что будем делать? Будем там играть, бегать, веселиться, не плакать. Что еще будем делать? Будем играть, бегать, веселиться и не плакать. А с кем играть-то будешь? Будем дедулей играть. Сегодня делали, расскажи. Я дома сидела. Ага. Мама, на самокате он очень быстрый. На самокате можно. Доехать дедулей. А, до деда Лени доехать? Да. Ну это ведь очень далеко. Давай немножечко отойдешь, потом покатишься. Немножечко отойдешь, потом покатишься. Ладно. Да? Ты думаешь, что на машинке не быстро? Ты думаешь, на самокате быстрее? А у меня ведь нету самоката, я-то на чем поеду? Ты на бабушке, на велике. На велике? Я за рулем, да. Надо не детка маленькая, а Йоси, да? Да. Меня тут... Выросла, да. Ты сегодня хорошо, да? Давай выпьем, побежимся. Давай сейчас приедем и померимся, ладно? Дедушку попросим? Да. О, полиция! Мам, там полиция! Ага. Там меня полиция! Что там бабушка тебя встречает? Я ходить, дамочки. Я ходить. Да. У меня, видишь, на животе пятно. Да. Вот, здравствуйте. Видели бы вы, как шла я и как шел Федя? Я оператор. Ну, вот эти. Скалкой по голове. Мама, пойдем. Это вот, пожалуй, Я уже помыла. вот это, пожалуй, самое удобное. Разобью твой фотоаппарат. Он рыбу сготовила только. Степа, пас. Да, твоя новая подушечка. О, так? Мягкая, да? Вот его можешь попробовать полежать на ней. Сколько у меня нету.
Я дядька. Видите, она какая большая? И надо какую рисовать. Надо ее качать. Степке твои штаны понравились, Юль. Он нюхает их. Не знаю, понравились. Так они у тебя такие модные, середыш висящий. Да? Почему у меня нос такой грязный какой-то, замазанный? Что готовишь? Пирог яблочный. Это яблоки, да? Яблоки, да. Шарлотка будет? Нет, яблочный пирог. Опа. Свет, что ли, вывела? Вышибло и отключилось все. Угу. Я заворачиваю пирог яблочный. Сейчас посажу его на противень. Тесто слоеное, яблоки сладкие. Будет вкусно, как думаешь? Во. Отпад. Сейчас главное не уравнить его. Может, ты в режиссеры пойдешь? Можно? Мне как бы нравится. Видишь, она какую не любит. Вот попробуй еще раз. Она Хорошо. еще какую не любит. Не любит такую? Она любит мягкие. Вот белка, вот. Вот это? Это газ, это газ. Глаз у белки? Вот это вот плавает. Вот, и тут соединилось. Туда. Так иди, куда туда ты хочешь? Сюда. Оп. Вот так вот. Юль, смотри, дедушка звук. Ну, Солнце была эта красное радость. закатывает. Ну тогда и Красная, не знаю, синяя полоса. родители не любили деньги на всякую ерунду тратить, как они говорили. Мама у нас очень прижимистый человек. Ну вот, или 18, или в 20 лет, наверное, вот мне они подарили куклу, это было вообще шок для меня, конечно. А у тети Люды была точно такая же кукла, но с голубыми волосами. Платье Еве не подходит, что ли? Десять. Дома, Один, наверное, десять. ходит. Нет, ну просто уже Ну, куклы. она уже как бы короткая. Лежать. Но у меня еще есть авокадо Я какое-то мышку страшненькое. Я тебе сухим пайком, да? А то мы его можем не съесть, пропадет. Я просто не успела придумать, какой салат сделать с ним. Сядем. Сейчас уснешь у дедушки на плече так. А куда вы пошли-то? Вот сюда, до горшка. Хлеб бездрожжевой. Это что, горошики? Горошики. Я не люблю горошики. Я только люблю кабачки. Я колбаску тебе могу так отрезать. Да. Не в салате. Юлька, тебе какой сок? Томатный или Фруктовый. фруктовый? Все, Ты посадил. так соль любит. Ева, соль это белая смерть. Нельзя ее и кушать много. Да? Да я там подстаканника не Одну достал. или подстаканники. Хватит и- еще одну? Да хватит. Тут с ручкой. Ну, у меня еще чай с пирожком был. Без пирожков чай нам, пожалуйста. Я бы... Вот этот? Да, вот так. А он какой-то красный, Юль, ты мне показывала. Где? Вот
кого Ну больше? что, теперь будешь бабушке с дедушкой названивать по видеосвязи. Дедушка на работе, на совещании уела. Деда, что делаешь? Аня, чай хочет пить. Саня сказала, что вы приедете, а чая-то и нет. Свидание. Пока! Пока. До свидания, До спасибо. свидания, правильно. Офигение. Не пока, офигение. До свидания. Офигение. До свидания. До свидания. Ну, дедуля.